Здравствуйте. В данный момент показываю на работоспособность часы полет-сигнал выпуска приблизительно 58-63 год. На работоспособность часов и работоспособность будильник. В данный момент сейчас буду заводить, часы уже заведены, буду заводить будильник. Это верхняя головка. Показываю ее. Часы заведены. Для того, чтобы проверить будильник, совмещаю стрелки, часовые стрелки со стрелкой будильника, с короткой. Открываю, выдвигаю ключ, перевожу стрелки, идет совмещение часовой со стрелочкой будильника. Вот часы сработали. Это будильник. Будильник довольно-таки звонкий. И идет даже примерно около 15, а то и больше секунд. Этой громкости будильника способствует сзади резонаторная крышка. Как вы видите, эта крышка не совмещена с крышкой самого резонатора. Она предохраняет, звук идет от этих отверстий прямоугольных. Если мы посмотрим, откроем, то мы увидим под ней другую крышку. Это крышка саморезонирующая, по которой непосредственно бьет молоточек будильника, вот этот молоточек, вот по этому непосредственно резонатору, который передается на крышку. Но для того, чтобы это было звучание неприглушенное, ставится крышка, чтобы она не кольцо, которое заглушает, а резонаторная крышка, которая звук идет из этих отверстий. Это очень явно видно, и могу даже продемонстрировать, собрав обратно в обратном направлении крышку. Ставлю крышку, ставлю резонаторную крышку вторую, закручиваем. Опять также заводим, сначала сместим стрелку будильника. Давайте поставим ее на 10 часов. Заведем будильник. Ну, давайте я не буду на всю заводить. Теперь также опять головку вытаскиваем для перевода стрелок. И совмещаем 9, половина 10. Ну и посмотрим, как он сработает к 10 часам. Довольно-таки хорошо. Расхождение, как видите, 3 минуты. Видите, крышка, и вот я предлагаю, она также все идет. Даже она будет хорошо слышно, если это будет соприкасаться часы с руками. Потом, естественно, будильники пошли без резонаторной крышки, просто кольцо, но нося их на руке, соответственно, я попробую опубликовать это про будильники уже без резонаторной крышки, и убедитесь, что они будут намного звенеть не так громко, как этот будильник с резонаторной крышкой. И нося их на руке, даже иногда можно звонок пропустить. Эта крышка позволяет очень хорошо и громко звучать будильнику. Вообще хороший будильник и хороший у них ход
И хорошие вообще конструктивные особенности у них. Ну, вроде бы и все. Ждите других моих видео. Спасибо за внимание.